Здравствуйте, с вами Игрок Монстр, и это мое первое видео о механизмах в Майнкрафт. Сегодня, как вы уже поняли по названию, мы будем делать камин. Вот такой. Не сказал бы, что он маленький, но и не сказал бы, что он и большой. Deactivate, это я просто так нажал, чтобы как бы выключается, а файл он типа активируется. Ну что ж, давайте приступим к его постройке. Для этого нам понадобится две кнопки, один липкий поршень и любой блок для строительства. Ну и на всякий случай повторители. Еще нам нужен адский камень. Его нужно обязательно взять. И огненные шары. Строим вот такую конструкцию. Сначала мы ломаем вниз два блока. Нет, не лагай. Вот, проломали мы дыру два блока и ставим туда липкий поршень. На него адский камень. Теперь ломаем два блока до поршня. И вот так просто так на всякий случай обустройте. Вот так ставьте. Ну, как видите, сначала у нас такой вообще очень легкий механизм идет. Проверим. Проверяем. Нам нужно обязательно, чтобы поршень поднимал адский камень. Да, у нас выходит это. Переходим теперь к его зажиганию. Ломаете блок. Кстати, нам для него еще нужен раздатчик. Ставите вот его в один блок от адского камня. Вот видите? В один блок. И ставите любой блок. Ну так, я выбрал железный блок, поскольку он мне больше нравится. Давайте проверим, активируется ли он при нажатии этой кнопки или нет. Активировался, это плохо. Если у вас тоже такая штука получилась, то вот так ставьте два уже репитера. Ставьте вот так. Теперь у нас вообще теоретически не должно. Так, да, мы добились того, что у нас он не активируется. Теперь ставите к нему репитер и подводите его к нашей вот этой кнопке. Вот так и так. Ломаете блок опять.
И вот так делаем. Ну, в общем-то, все. Наш камин, назовем его так, готов. Так, давайте теперь его, скажем так, замаскируем. Ну, маскирую я его так. Можете сами маскировать его как хотите. Самыми разными формами. Ну, такой уж, на мой взгляд, он небольшой получился, да. И не маленький, но хоть какой-то, скажем так. Давайте так, скажем так, для повторения того рисунка. Так. Вот такая фигня у вас может случиться, поэтому вот так просто соедините ее. Ай, я ошибся. Я смогу вот так дырку убрать, вот так поставить. Ну вот, в общем-то, у нас, скажем так, механизм-то, в общем-то, готов. Пройдем тут еще одну полосу такую. Для того, чтобы повторялось. И вот так. Вот только одну вещь мы забыли. Зарядить раздатчик. Просто засовывайте в него огненный шар. По стакам хотите. Давайте возьмем только сейчас еще таблички. Для того, чтобы отметить, что какая кнопка что значит. Поскольку у меня нет русфасикатора, не помню, как правильно называется, я буду писать на английском. Давайте тут напишем диаг. А тут fire. Огонь. Ой. Проверим. Так вот сейчас железные прутья поставлю. Но это уже для красоты. Давайте вот так обделаем. Точнее вот так. Вот fire. Все у нас, как видите, работает. Вот деактивер. Ну, в общем-то, и все. Кому понравилось мое видео, ставьте лайки, пишите комментарии, что мне еще сделать. Я буду пытаться это осуществить, скажем так. Если не будет мне это выходить, то буду свои еще придумывать. С вами был игрок Монстр. Не забывайте подписываться на мой канал. В общем-то, всем до встречи, всем пока!